Уважаемый президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин, уважаемый временно исполняющий обязанности главы Республики Дагестан Владимир Абдуалиевич Васильев, уважаемый глава Чеченской Республики Рамзан Ахматович Кадыров, мы, родственники Героя Советского Союза Хампаши Нурадилова, накануне празднования 75-летия победы советских войск над фашистской Германией в Сталинградской битве, переломного момента Великой Отечественной войны, обращаемся к вам с надеждой на понимание и содействие. Хампаша Нурадилов, участник Сталинградской битвы, уничтожил 920 и взял в плен 12 фашистов. Похоронен в Волгоградской области в станице Букановская. Я, Нурадилов Ислам Резванович, внучатый племянник Хампаши Нурадилова, возглавляю региональный общественный фонд имени Героя Советского Союза Хампаши Нурадилова. Фонд создан 29 апреля 2015 года в честь 70-летия Великой Победы. Основной целью фонда является увековечение памяти Хампаши Нурадилова и других участников Великой Отечественной войны и патриотическое воспитание подрастающего поколения. Осенью 2014 года мы обратились в администрацию президента Российской Федерации с просьбой о передаче государственных наград Хампаши Нурадилова в один из государственных музеев и получили ответ от Управления президента Российской Федерации по государственным наградам, что наше обращение будет рассмотрено в случае ходатайства главы региона на имя президента Российской Федерации. Тогда мы обратились на имя главы Дагестана, но получили ответ от военного комиссара Республики Дагестан, что государственные награды передаются только прямым наследникам, а именно супруге, отцу, матери, сыну или дочери награжденного лица, и что мы не имеем юридических оснований для получения этих наград. Объяснять комиссару, что прежде чем обратиться к главе Дагестана, мы изучили законодательство, и что, будучи сиротой, Хампаша Нурадилов 16 лет ушел на войну, героически погиб неполные 18 лет, и, соответственно, у него нет других родственников, кроме нас, и быть не могло, мы не стали, так как при желании он мог все это выяснить и сам. Тогда мы обратились к главе Чеченской Республики с аналогичной просьбой, и результат не заставил себя долго ждать. Сегодня награды Хампаши Нурадилова занимают достойное место в мемориальном комплексе Аллея Славы имени Героя России Ахмата Хаджи Абдулхамидовича Кадырова. В январе 2016 года мы обратились к главе Республики Дагестан с просьбой о передаче фонду имени Нурадилова заброшенного здания бывшей нефтеперекачивающей станции нефтепровода Грозный-Петровск-Махачкала, а позднее дочернее унитарное предприятие Наулакское РТП, для создания в нем музея имени Хампаши Нурадилова. На прилегающей территории мы хотели создать парк и назвать его «Парк Дружбы», в честь дружбы народов, победивших фашизм. В этом историческом здании, построенном в 1914 году, с 1936 по осень 1940 года до призыва в Красную армию жил и работал Хампаша Нурадилов. А дом, где он родился, в селении Ярык-Сулаух, не сохранился в связи с репрессией чеченского народа. В марте 2016 года мы получили ответ от Министерства по управлению государственным имуществом Республики Дагестан, что данный объект в реестре госимущества не значится, и что указанный объект передан администрации Наулакского района по договору купли-продажи физическому лицу Сайдулханову С.М. Мы были сильно удивлены этому ответу, так как есть постановление правительства Республики Дагестан от 29 апреля 2005 года о ликвидации и реорганизации дочерних предприятий ДГУП «Дагагротехсервис», где в пункте 3 правительство Республики Дагестан постановляет имущество, оставшееся после ликвидации ДУК Наулакское РТП, в установленном порядке внести в реестр государственного имущества Республики Дагестан. Постановление не выполнено и не отменено. По данному факту в июле 2017 года мы обратились в прокуратуру Российской Федерации и в прокуратуру Республики Дагестан, но получили ответ от прокурора Наулакского района, что им не выявлено никаких фактов нарушений. По сегодняшний день мы продолжаем обращаться по этому поводу в правительство Республики Дагестан,
но не получаем внятных ответов. За эти 2 года в Республике Дагестан не нашлось ни одного чиновника, который пригласил бы нас к себе и хотя бы выслушал. Хотя они сегодня сидят в уютных кабинетах, благодаря таким героям, как Ханпаша Нуродилов, не задумываясь, отдавшим своей жизни за наше с вами будущее. Я Нуродилов Асрудин, племянник Ханпаши Нуродилова. Вот уже на протяжении более 20 лет мы устно и письменно обращаемся к главе Навалахского района с просьбой о выделении земельных участков в селении Ярцуау, месте, где до преступного выселения чеченского народа находился дом, в котором родился мой отец Мухтар Паша и его братья Хункар Паша и Хан Паша. Несколько раз были на приеме у главы Навалахского района и его заместителей по этому поводу. Каждый раз глава и его заместители убеждали нас, что вопрос будет решен. Но, как говорится, воз и ныне там. Регулярно мы слышим, что глава Навалахского района незаконно распродает земельные участки площадью несколько десятков гектаров в восстанавливаемом Ауховском районе. Но он не может выделить родственникам героя ни 1 метра, не говоря уже о гектарах. В районном доме культуры в селении Навалах про героя, героизму которого нет аналогов в мире, пишут, что он огнем из пулемета подавил 2 пулеметные точки противника и рассеял вражеский батальон. И все. Светлая память героя Советского Союза, выходца с этого района, стала разменной монетой политики вокруг восстановления Ауховского района. Администрация Навалахского района делает все, что в их силах, чтобы стереть память Ханпаши Нуродилова в Ауховском регионе. И это в то время, когда они открывают обелиски в этом районе, людям, призывавших совсем с других районов Дагестана. Мы возмущены тем, что память воинов, воевавших с нацизмом, администрации района используется в целях фальсификации истории коренного населения данного региона. Аналогичная ситуация в соседнем Казбековском районе Дагестана, где администрация препятствует установлению обелиска ушедшим на Великую Отечественную войну из селения Акташ-Аух, ныне Ленин-Аух. Причина тому, что это те воины, представители чеченской национальности. Я, Нуродилова Исырхалова, племянница Ханпаши Нуродилова, возмущена тем, что хотя есть закон о реабилитации репрессированных народов и федеральным центрам регулярно выделяются миллиарды рублей для переселения лакского населения и восстановления Ауховского района, мы не можем получить дом, построенный нашим отцом, братом Ханпаши Нуродилова в селении Минайтугай, ныне Гамиях. Хотя в семье, проживающей в нашем доме, государством построено 2 новых дома в Навалахском новострое. И причина тому те же самые, что озвучивал мой брат и мой племянник. Уважаемый Владимир Владимирович и Владимир Абдулла Алиевич, Рамазан Ахматович, если вам дорога память наших героев, просим вас вмешаться в сложившуюся ситуацию.